Со дня начала Великой Отечественной войны прошло 80 лет. Все меньше тех, кого она коснулась. В жизнь вступают новые поколения. Но и поныне слова 22 июня не нуждаются в пояснении. Они остаются в нашем сознании как напоминание о беспримерной трагедии и вместе с тем как символ столь же беспримерного героизма советского народа. Великая Отечественная война стала самой кровопролитной в истории, мировой истории. Она унесла жизни миллионов, привела к тяжелейшим лишениям, оставила после себя разрушенные города и сожженные села. Война, которая длилась 1418 дней и ночей, закончилась Великой Победой. Красная армия сломила хребет фашизму и принесла людям земли мир и счастье. 9 мая 1945 года был подписан акт о безоговорочной капитуляции фашистской Германии, и этот день навсегда останется в нашей памяти и памяти благодарных потомков в истории человечества как День Великой Победы. Война унесла 30 миллионов жизней советских людей, в том числе и около миллиона казахстанцев. За героизм, проявленный на фронтах Великой Отечественной войны, боевыми орденами и медалями СССР были награждены сотни тысяч воинов из Казахстана, 497 удостоены звания Героя Советского Союза. Среди них казахские девушки, пулеметчица Маншук Маметова, снайпер Алия Молдогулова. Казахстанские летчики Бегельдинов, Беда, Павлов, Луганский дважды стали героями Советского Союза. Мы помним, кому обязаны тем, что живем под мирным небом, в независимой стране, в сильном, способном отстоять свои интересы и безопасность государства. И поэтому сегодня, в День памяти и скорби, наши мысли и чувства обращены к тем, кто погиб в сражении, замучен в плену, пал от рук фашистов, умер от голода и лишений на оккупированных территориях. Мы помним, мы гордимся.